Я должна это прострадать. То есть все, и я наслаждаюсь этим. Вот такой козел парень, и тебя еще за это больше любят. Я сразу еще пока взрываюсь, Что у тебя с головой? или тебя только то триггерит, что должно триггерить. Я вижу эти ощущения себя взрывающиеся и себя волнующиеся, а я их не чувствую. Я типа, терминатор без чувств. Ты ответственность несешь за свою жизнь. Полное улучшение качества жизни. Итак, Маш, привет! Добро пожаловать на мой подкаст. Мой подкаст изначально первое имя, название и суть это «Попиздеть тайм». Не только потому, что я люблю попиздеть, но в большей степени поэтому. Но после общения с некоторыми девчонками, возможно, это название трансформируется немножко, что тоже неплохо, но начнем мы именно с этого. И мини-дисклеймер. Маты, у нас нет цензуры, поэтому маты могут присутствовать, не обязательно, но как бы на ваше усмотрение. И любые оскорбления личностных участниц будут удаляться. А так, наша беседа, наша первая серия подкастов — это тема самопознания, саморазвития, коучинг, психология и все, что с этим связано. Очень много слов в этой теме, но общая тема направления именно это. Ну а дальше как бы у каждой свой запрос, чего хочется сказать миру, потому что, как оказалось, как я к этому тоже пришла, что оказалось очень многим есть что сказать и что обсудить именно не дома на кухне, а как-то хочется привлечь к этому аудиторию и взаимодействие какой-то аудитории, чтобы, может быть, услышать какие-то новые мысли, какую-то другую точку зрения, потому что все мы в этом и в самопознании именно для того, наверное, чтобы что-то, какой-то угол зрения наш, может быть, расширить или поменять вообще, или утвердить его просто на 100%. Если хочешь, как-то коротко или не коротко представься для людей, которые будут смотреть, чтобы они знали, с кем они имеют дело, и, может быть, чтобы и у них был какой-то контекст для понимания тебя в нашем подкасте. Да, здравствуй, Аня. Ты знаешь, я за любой кипиш, кроме голодовки. Вот. Ну что, блин, вот сказать, что о себе. Я художник, как видно, за моей спиной моя картина. И я поменяла свое мировоззрение, наверное. Я за последние несколько лет просто стала другим человеком, прошла большой путь личного развития, как это модно говорить, и вот думаю, что, может быть, мне есть что сказать. Ну, ты человек, который на самом деле очень глубоко и мощно, я бы сказала, по моим наблюдениям, занимается саморазвитием и самокопанием и всем чем угодно. То есть это даже не просто, я даже не знаю, ну достаточно, то есть это не просто, что почитала книжки по психологии, а ты достаточно глубоко ушла. И ушла ты именно в контексте себя, не в контексте какого-то поучения людей или нести добро в массы, а именно в себе. Каким образом ты вообще пришла вот именно к тому, что ты обратилась к самопознанию, к каким-то изменениям, что нужны какие-то тебе личные изменения? Ты знаешь, я думаю, что тут большую роль сыграла мое FOMO, Fear of Missing Out. То есть у меня как бы такое понятие, что вот если человек как в моем окружении оказался и что-то мне предлагается, да, ну хоть спрыгнуть с парашютом, неважно, то надо это сделать и не говорить, я не хочу, то есть я не могу ничего пропустить. И, видимо, в мою жизнь входили такие какие-то люди или программы, я не знаю что, и вот каким-то образом туда меня затянуло. Вот скажем так. Ну, в принципе, я человек креативный. Я думаю, что все это было изначально, когда я была ребенком. И я просто нашла самого себя или до сих пор нахожу. И я хочу одну вещь сказать, что любое изменение хорошее, да, оно должно быть через какую-то боль. То есть вот любое личное развитие, если я, например, прочитала книгу, да, и работаю над собой, то есть я должна это прострадать. То есть все, и я наслаждаюсь этим, потому что я думаю, ну, значит, потом будет хорошо. То есть если, типа, что-то легко, сильно далось, мне кажется, это, значит, не сработало. Вот как-то так. То есть путь должен быть чуть-чуть трудный. Ну, я же креативный человек, мне надо... Дайте мне эмоции, дайте мне вещи, которые с тобой случаются в жизни, они тебя толкают. Вот
я понимаю, что все, что в моей жизни когда-либо произошло, плохого, из хорошей ситуации ты не пойдешь дальше. То есть если пинком тебе не поддать, ты зачем из хорошего искать в хорошее? А если тебе так раз поддать, ты раз, еще у тебя лучше будет. То есть я считаю, что любой пинок – это моя вселенная. Вселенная мне говорит, давай, у нас для тебя есть лучший план, давай, только надо вот здесь что-то сделать. Ну вот ты говоришь через боль. А не проще жить просто исходя из изначальных настроек того, что то, что то, что мы набрали, какой опыт за определенное количество жизни, и просто жить и не испытывать эту какую-то боль, не тратить на это столько энергии, времени и сил, чтобы неизвестно еще к чему прийти. То есть люди, я смотрю на них, боже мой, ну вот счастливый человек, надо мало, не понимает вообще ничего и счастливый. Я с удовольствием, но я не такой. У меня была всю жизнь как-то почему-то каждая моя ситуация улучшала мою следующую жизнь. То есть мой следующий год, ты знаешь меня, я экзальтирована, я всегда пишу, день рождения, это был самый лучший день рождения в моей жизни, это был самый лучший Новый год. И так каждый год. И это действительно то, что я чувствую. Поэтому просто это характер мой такой. Ну и касательно через страдания, ты знаешь, мы же живем, у нас у всех все равно будут страдания. Просто дело в том, что либо ты сейчас обвиняешь мир, что вот такой козел парень, либо ты обвиняешь правительство, либо то-то, либо ты думаешь так, мне человек это дан, потому что я его заслужила, сейчас я беру ответственность на себя, чему научил, как я могу это использовать в будущем, чтобы такого не было. Потому что если ты не используешь это, тебя снова придет тот же нарцисс и будет тебя точно так же иметь. Точнее, ты ему разрешаешь это все делать. Ты сам в этом виноват, в том, что с тобой происходит и какие люди у тебя. Это мое мнение. Поэтому либо ты поблагодаришь и скажешь, ага, вот я тут научилась тому-то, и потом все, вселенная тебе подкинет еще тестик такой, знаешь, как раз сразу так долбанет контрольным. Понял ты это? Ты можешь ли это теперь показать, имплементировать в жизнь или нет? И да, то есть, вот так вот. На самом деле я не могу сказать, что это через боль, но ты должен, это трудно признать. Усилия какие-то, да. Усилия, и ты должен, это очень тяжело, свою вину увидеть во всем, что происходит в твоей жизни, и поблагодарить все, что было, потому что, ты знаешь, есть уровень развития человека, то есть первый уровень – это люди, которые просто, это же не безоценочно сейчас, это все в разных стадиях и так далее. Первый уровень людей – это когда они вот во всем обвиняют все. Вот все, и он виноват, как обычно. Второй уровень – это когда они чуть-чуть уже лучше стали, и вдруг они хотят учить этому весь мир. Стань веганом, я стала веганом, все, вот тебе надо эту практику и так далее, да. Я, наверное, сейчас на этом уровне, я не знаю. А третий уровень – это когда ты много чего знаешь, просветление, да, ты много чего знаешь, но ты ни с кем об этом не делишься, кроме как если человек сам тебя попросит несколько раз. Я только начала высказывать свое правдивое мнение и не бояться никому, да, ничего. Поэтому я еще на второй фазе, но в какой-то момент, не спрашивая мое мнение особенно, но правдивое такое. Но когда-нибудь я научусь это мнение уметь при себе, и только если меня спросят, причем не первый раз спросят, а 2-3 раза спросят, тогда я его скажу, нужно ли, потому что, зачем человеку не нужно вообще, кому оно нужно, это только мое мнение. Так что вот. Но я согласна с тобой, но тут немножко, я вижу немножко два небольших пункта. Один — это границы, то есть это когда ты высказываешь то, что ты говоришь, я научилась высказывать свое мнение. А один — это когда просто там идет какой-то контекст, и ты высказываешь свое мнение, исходя из себя, про себя, не к тому, чтобы учить, а просто чтобы объяснить, что ты вот такая, и ты видишь данную ситуацию вот так. И это тоже огромная тема, с которой у многих очень большие проблемы, в том числе и у меня, да, там расставлять правильно какие-то границы свои. А второе — это там кого-то учить и поучать. И одна из основных мыслей, как мне это видится, принимать людей такими, какими они есть, и не лезть, да, со своими какими-то поучительными моментами, что если человек в этой ситуации, и тем более, если он тебя не просит ни о чем, то высказывать свое мнение, это, наверное, о его ситуации, это не очень экологично, потому что человек сам выбрал этот путь. По поводу своих границ, что хочу тебе сказать. Вот у меня, во-первых, первая фаза была у меня
понять, где мои границы, что они есть, собственно, да, понять, что, оказывается, у меня есть границы, и оказывается, это круто, когда ты их ставишь, и тебя еще за это больше любят. То есть не то, что, типа, подстраиваться под людей, у меня было такое, все, подстраиваться под людей, удобная Маша. А тут раз, и я понимаю, что мне нравится, что мне не нравится. Второе, это понять этот момент. Третье, это сказать правильно, чтобы не обидеть человека. И вот это у меня еще не получается. Я сразу еще пока взрываюсь, и это такое вот. Но я надеюсь, когда-нибудь я смогу так спокойнее к этому относиться и спокойнее ставить границы. Но большой прорыв, конечно, что я их уже ставлю. И что, в принципе, какие-то вещи, которые раньше бы я просто глотала бы, вот, сейчас я говорю, и человек не убегает, а походу человек вообще еще больше к тебе тянется, оказывается. Вот. Но это однозначно. В этом ставить свои границы, в этом по итогу, оказывается, нет ничего страшного. Ну, до тех пор, пока они не нарушают, опять же, границы другого человека. Это все абсолютно нормально. Первое, с чем ты сталкиваешься, когда начинаешь изучение себя, что ты ответственность несешь за свою жизнь, и только ты, что ты причина того, что происходит вокруг тебя. И это, наверное, очень сложно понять, и это вызывает, мне кажется, очень такое первое столкновение, потому что, ну как, ну в смысле, столько внешних качеств присутствует, столько внешних каких-то событий, ситуаций, как это я могу быть виновата в чем-либо. И потом, чем больше ты глубже в это уходишь, тем больше ты понимаешь, почему и как вообще это работает. И на самом деле это, мне кажется, это очень крутое открытие, когда ты понимаешь, это вот то, что ты говорила, сложно себе признаться в этом. Да. И ты, когда лбом в это сталкиваешься, что ты виноват, ну, даже не то, что виновата, а что все твои действия привели тебя вот именно туда, где ты находишься, насколько бы... Ответственность несешь за все, что с тобой сейчас в жизни. Да. Ну, как бы, а вокруг люди не все готовы брать, и очень многие не готовы брать на себя ответственность даже за себя. Можно ли поменять настройки человека, которые заданы, вот самые такие основные, самые глубокие, то, про что ты и сказала, как ты считаешь? Смотри, ну, во-первых, как далеко мы можем идти? Ты знаешь, я когда-то делала курс, точнее, мы делали семинар по эннеограмме. Эннеограмма – это рассказывает о том, в общем, там магическое число, если каждую цифру разделить на 7, выходит определенное число, и по этому числу выходит эннеограмма, которая рассказывает о 9 эннеотипах, архетипах личностных. И таким образом ты можешь, зная, с кем ты работаешь, ты можешь как бы знать, как действовать, да, там, например, если кому-то сказать, кто-то не любит отговорки, да, вот если ты знаешь, что человек по эннеотипу этот шеф или как-то там, это такая модная фишка в какой-то момент была, но это очень классная вещь, вот, то ему надо смотреть в глаза и говорить: да, я виноват, больше не повторится. А если ты начнешь отговорки, все, тебе конец с ним. Ну, в общем, такие вещи, ну, в личной жизни и так далее. В общем, по этим... И эти неотипы, они у нас, в общем, я считаю, что, в принципе, душа ребенка выбирает, какой семье она попадет, потому что, чтобы проиграть ту свою карму, отработать куда надо, в общем, там, чтобы душа, имея определенные там проблемы, выбирает себе семью, где эти проблемы еще ухудшаются, да, то есть помогают стать таким же комплекснутым и так далее, и таким образом выходя из кармы. Но суть в том, что заводские настройки – это как раз то, что мы получаем при рождении, то есть почему мы вообще туда попали и так далее, да, но мы же не обязаны к ним возвращаться, то есть ты же должен стать лучшей версией себя, для своей комфортности, как тебе лучше, то есть не знаю, я не думаю, во-первых, да, конечно, когда мы родились, когда начали там все эти комплексы, социальные вещи и так далее появляться, то да, мы меняем свой характер, получаем и так далее, и надо найти себя, того, и, может быть, оттуда начать движение дальше на улучшение самого себя. Может быть, как-то так. Но опять же, где эти заводские? Как понять, что, может быть, просто легче понимать, что тебе сейчас трудно, и идти туда, и не искать себя, не знаю. Вот, не знаю. Но мне кажется, есть какие-то вот общие, что, возможно, легче назвать просто ценностями в жизни. И я не имею в виду, что какие-то поверхностные или там Ну, смотри, может быть, что-то такие такое. вещи, например, если я если я пилот, но и у меня есть, если мои комплексы мешают мне жить,
тогда над ними надо работать, скажем так. То есть, если Это я однозначно. боюсь высоты, то как бы надо бы. Но если я боюсь акулы и никогда не плаваю, в принципе, то нафиг мне над этим работать. Понимаешь, да? То есть нужно как бы, что тебе в каждодневной жизни мешает? Например, я человек, я очень стеснительный интроверт. Имею в виду, я в публике вообще ничего не могу, я очень стесняюсь и зажимаюсь. Это мне мешает. Над этим я буду работать. С другой стороны, я педант, я же дева по знаку зодиака, я такой педант в своих системах, как поставить баночки. То есть, если кто-то переставит мою баночку на 2 сантиметра, у меня это вот так вот, все, у меня сбой системы, мне надо срочно переставить. Но это не мешает мне жизнь, мне нравится. Мне нравится моя фишка вот этого монка. Вот, и я над ней не буду работать. Ну, может быть, как-то так. То есть даже не думать, что такое заводское, конечно, бы хорошо знать и вернуться туда, когда у нас нет этих комплексов и социальных зажимов и так далее. Вот, но, может быть, просто легче начать работать, чтобы облегчить себе жизнь. С этой точки зрения я, допустим, на этот вопрос не смотрела, что действительно какие-то вещи, которые в силу твоего характера, может быть, действительно, если они тебе не мешают, и они не мешают, допустим, в твоей жизни другим людям, как то, что ты поставила банку или Ну, кто-то опять же, переставил подумай, его. а почему я, надо же акцептировать себя тоже, я вот такая вот. Зачем ломать Конечно. себя вот над такими вещами? Начиная заниматься самопознанием, соответственно, они приходят к себе, пытаясь найти себя, но и в то же время возвращаясь к себе, слыша себя, и в этот момент им становится комфортно с самим собой. Когда я с кем-то путешествую, да, я не имею цели. Я имею цель только, если человек, я уже выбрала путешествие с этим человеком, попитаться в хорошем смысле жизнью другого человека. Что мне это может дать нового? Потому что если я сама путешествую, я буду выбирать только то, что я хочу. И я никогда больше, если я хочу читать только романы, я никогда не буду читать бизнес-книги. Понимаешь? И тогда я не буду развиваться как раз как личность. В том-то и дело. Для меня именно развитие это в том, когда ты что-то другое познаешь, к чему бы ты никогда не пришел сам, путешествуя, например, сам. Но это тоже интересная точка зрения, смотреть на путешествия как тоже на часть познания себя. Я к этому, ну, я, допустим, на это так не смотрела до этого, но теперь подумаю над тем, что ты только что сказала. На самом деле, да, конечно, ты по-другому, опять же, начиная с тех же компромиссов с человека каких-то минимальных, даже, я говорю, даже когда тебе с человеком комфортно, все равно есть какие-то моменты. Это все равно происходит, ну, ты можешь это наблюдать свое поведение, наблюдать поведение другого человека, наблюдать сосуществование в этом путешествии. Это, конечно, прикольно, да. Но ты сказала интересно очень, это один из моих тоже таких моментов, которые мне интересно спрашивать, что когда ты уходишь совсем в себя, в самопознании можно уйти очень глубоко. Ты самопознанием занимаешься точно так же очень глубоко и с очень разными техниками, и глубинными техниками и так далее. И вот как не потерять вот как раз связь с реальностью, и не кажется ли тебе определенные способы самопознания своего рода, или почему тебе не кажется, что это может быть иллюзией какой-то, которую тебе было просто нужно или тебе захотелось в этот момент увидеть? Ну, смотри, во-первых, конечно, вот то, что ты говоришь, да, когда человек уезжает в Тибет на ретрит, и там медитация и дзен, это одно, а потом будь этот дзен в нормальной жизни. Поэтому я, например, не приветствую, когда люди, все, я только йога, я теперь утром 10 практик делаю, вечером 10 практик. Милая моя, а где у тебя социальная жизнь? Да, как только придет мужик, дети, что ты будешь делать дальше? То есть я за то, чтобы как раз поэтому я говорю, нельзя, ну мне не нельзя, а как бы лучше делать все это, когда ты с кем-то, кто этим не занимается. Вот, то есть если мы оба такие на Санта-Терезе, в Коста-Рике, серфить в 5 утра, блин, приедь, зарабатывать деньги обратно и посмотри, как ты будешь там жить, да, то есть с человеком там, который буддист, это йоговый и так далее, да, и для меня как раз вот человек с тобой живет, к примеру, он не занимается этим. Попытайся совместить этот дзен, все эти практики так, чтобы жизнь была тоже только улучшалась. И вот поэтому очень важно
именно делать эти все самопознания с другим человеком, потому что он тебе скажет, типа, Маш, ты ушла сильно далеко, давай возвращайся, Маш, думай о том-то и так далее. То есть, ну, понимаешь, да? Иногда, если мы сами, мы можем улететь далеко, а это неверно, думаю. И, конечно, то есть самому и работать над собой, а не в социальном мире, где тебя постоянно триггерят вот так же и это, ну. Но это и есть, наверное, есть и смысл проработки себя, что когда ты проработал в какой-то что-то с собой, там, поменял, изучил и понял, как раз-таки попадать в такие ситуации, чтобы проверить и закрепить приобретенное знание, так скажем, на практике уже, потому что в теории это все работает, а когда ты попадаешь в какую-то стрессовую ситуацию, которые обычно всегда тебе приходят после того, как ты... Да, и если ты как бы все это учил, а потом не можешь справиться в этой ситуации обратно, значит, ну, смысла в том, что ты учил, нет. Но, то есть ты, если подытожить то, что ты сказала, твоей связью с реальностью есть человек. То есть не обязательно какой-то конкретный, но это люди, да, это человеки, которые... Только в социальном кругу. Мы социальные люди, в лесу один сам тоже может быть, но эта работа только засчитывается для меня, когда ты делаешь ее с кем-то. Ну, как бы, но вот ты говоришь при этом, что люди, не все этим занимаются, не все с этим связаны, да, не все изучают себя, не все там как-то пытаются себя найти, разыскать и прийти к себе. А насколько это тебе доставляет или не доставляет каких-то хлопот и проблем? Потому что человек, ну вот у многих определенные методы самоизучения, будь то аюваска или будь то поездка в Тибет, вызывают, как ты говорила, пассивную агрессию, что типа, что вообще, ну, кукуха отъехала, что вы там вот вообще, зачем это делать? Ну и, соответственно, как бы люди, которые этим не занимаются, им сложнее понять твои мотивы, зачем ты это будешь делать, зачем ты будешь копаться в себе. И вот насколько тебе это доставляет дискомфорт, это будь то, я не знаю, родители, социум, друзья, твой молодой человек, неважно кто, вот насколько тебе с этим комфортно или некомфортно, вот как ты с этим живешь? Что ты поменять не можешь, это свою семью. То есть это самая точка дискомфорта может быть. Но тогда смотри, что ты рассказываешь. То есть не по поводу друзей, ну как, слушай, если кто-то меня осуждает, во-первых, они могут не понимать, но им пофигу должно быть на это. Если им не пофигу, и они что-то там осуждают, ну, значит, это люди не моего круга, они очень быстро уйдут оттуда. Что много происходило. По поводу парня, у меня был бывший парень, и он мне говорил, ой, ты со своим, он всегда на все практике, ой, ты со своим гипнозом. Но, опять же, это бывший парень, то есть, понятно, да? Кроме семьи, выбрать свое окружение ты можешь сам. Второй пункт, это насколько вообще кому надо что-то рассказывать. То есть, ну, если мы там разговариваем, какой-то открытый разговор, можно сказать, а я сделал то-то, или кто-то спросил, да. А если, ну, знаешь, как в йогу, не надо приглашать в йогу, пусть сами, ты давай сам себе делай, показывай пример, и люди сами начнут спрашивать тогда. Вот так же и в этом. То есть я не всем распыляюсь, что я поехала на ретрит в Египет, мы там 3 ночи были вообще без электричества, спали под звездами, делали какие-то практики. Я просто говорю, я еду в Египет. Кто захочет, узнает. Вот, поэтому дело в том еще, кому знаешь, я считаю, что знания не все заслужили. То есть знания определенно, так же как Каббала, да, вот все это коммерциализировала Мадонна и так далее, но не прочитав 10 определенных книг, ты не можешь к 10 другим перейти. Вот, а начав с тех 10 других, ты вообще ничего не поймешь. Поэтому и не все могут знать, почему я еду в Египет, потому что они не готовы услышать ответ. Вот, они вначале должны пройти какие-то другие вещи. Поэтому в моем окружении кому-то я могу сказать, кому-то нет, кому-то попозже скажу, кому-то как-то так. Вот, и если кому-то что-то не нравится, ну, это не мой вопрос. То есть... Ну, а вот как ты реагируешь, если кто-то высказывает, что это, ну, как-то, не совсем, не то, что в агрессивной форме, но как-то неодобряюще, скажем так, какие-то моменты, неважно, там, или что ты вообще, ну, у некоторых вообще это вызывает, что, ой, это мироздание какое-то, что у тебя с головой вообще, Ну, типа, вообще, что ты у меня, несешь? наверное, нет в окружении таких людей, но если бы они были бы,
то я говорю так, если тебя, в принципе, что-то в ком-то другом триггерит, вот, то подумай, почему. То есть я, наоборот, рада, значит, человека задело, значит, он начнет об этом думать. И, в принципе, значит, ему это и надо делать как раз. Вот, я это ему так и скажу, и закончу на этом разговор, потому что дальше будут только ссоры. Но через 2 года он придет к этому. Все. Или не придет, но это даже несчастье. Но на самом деле тебя только то триггерит, что должно триггерить, да? Вот. И чаще всего нужно подумать, например, там, я знаешь, мне не нравится, что она вот так громко говорит, тёлка. Ну, да подумай, когда я такая громкоговорящая была. И перестань делать это сам, громко говорить, и тогда посмотришь, что у тебя таких людей не станет в жизни. Или Но перестань триггерить. ты вот сейчас то, что сказала, фразу, мне кажется, это очень такая хорошая фраза «начни с себя». И это касается всего. Это касается Да. политики, Да. отношений, все, что... Если ты хочешь, чтобы на улицах было чисто, перестань мусорить, да. То же самое касательно в человеке. Но и я согласна, что если идет какая-то реакция, то эту реакцию, опять же, так как мы сами виноваты во всем, и мы все притягиваем, то значит у тебя внутри где-то какая-то еще нестабильная уверенность в том, что ты делаешь, или в своих мыслях, или в своих убеждениях, и поэтому тебе, соответственно, человек приходит с тем, чтобы ты, может быть, как-то определилась уже или по-другому посмотрела на вещи, посмотрел на вещи. У тебя есть какая-то цель в этом? И какая-то цель не какая-то моментальная или вот я хочу там сейчас постичь, достичь, а какая-то конечная, ну, как сказать, большая какая-то цель, к которой ты идешь. Или это просто процесс самопознания, который происходит потому, что, ну, потому что тебе это нужно, и ты вот чувствуешь, что я вот сейчас я это делаю, потому что я хочу поменять то-то, то-то. И это поменяло, дальше что-нибудь другое придет. Или Смотри, это... да, знаешь, как раньше я думала, что у меня есть маленькие цельки, у меня не было большой цели. У меня есть цель, чего я хочу достичь в искусстве, чего и так далее. Но в личностном у меня нету целей. У меня были, типа, я хочу быть не такой, такой и так далее. Но знаешь, что со мной произошло недавно? В общем, я уже, наверное, сколько, лет 5 медитирую каждое утро, раньше еще и вечером, по 20 минут. У меня вот это все. Ну, кроме дней, очень редко я не медитирую, но, в принципе, медитирую. Вот, и если обычно, когда тебе что-то там происходит в жизни, ты начинаешь, ну, я такая, да, а вот недавно, последний год, стали ситуации появляться в жизни, где я, представь себе, я сижу такая, и вот мне говорят, мы сделали съемку, мне говорят, например, Маша, я потеряла карту, вот эту, вся съемка нету, у меня времени нет завтра передавать карты. Ну, любой другой человек, извиняюсь, разъебал бы, тут и так далее. А у меня ощущения, вот представь, я вижу эти ощущения себя взрывающиеся и себя волнующиеся, а я их не чувствую. И я, перепрыгивая эти ощущения, говорю, ну, бля, ну что надо сделать, ну, давай подумаем. И человек, девочка это говорит, я офигею, я удивилась, что как бы, я думала, все, как бы, а я просто не чувствую. Или же я сейчас потеряла свой паспорт в самолете со всеми документами, и я понимаю, что ситуация пипец, ну вообще очень веселая, но я не чувствую ее внутри. Я не чувствую эмоций плохих по этому поводу, я дальше живу. И это дало мне эти медитации. Я тебе точно говорю, это вот оно, потому что ты как раз наблюдаешь за собой, за своими эмоциями, но ты их не чувствуешь. Это цель медитации. То есть побочка. Я почему начала медитировать, чтобы успокоиться от стрессовых работ и так далее. А побочка вышла такая, что у меня, блин, вот такие вот эти, и я теперь, блин, терминатор без чувств, и мне нельзя вообще сделать мне больно. Ну, скажем так, да. То есть теперь я поняла, что цели нету какой-то определенной, которую достигаю. Я все беру, что приходит в мою жизнь, пока оно мне комфортно, или этот дискомфорт мне комфортен. Но параллельно такие вещи происходят классные, о которых ты не знал. Это был самый такой парадный пример, чтобы легче всего объяснить, да, вот, и поэтому все эти практики, все это очень классно. Ну, то есть ты, скажем так,
принимаешь в свою жизнь все новое, ты изучаешь себя, изучаешь пространство вокруг себя, и тем самым этот процесс, ты позволяешь процессу вести тебя во что-то лучшее, как ты сказала изначально, давать тебе какие-то новые возможности, какие-то новые видения и какие-то новые события, не ограничивая себя тем, что ты представила себе, что сейчас, к, к примеру, я не знаю, там через 50 лет ты должна летать над землей, я не знаю, ну, как Ну бы, да. чтобы что-то сказать. И ты вот к этому вот так работаешь над этим, Ну, это соответственно. смотреть себя самому, понимаешь, то есть ты должен идти в своем ритме и так далее, и посмотреть, куда. Сейчас я хочу быть таким человеком, а завтра, может, другим человеком. Я единственное, что я еще гадаю, для чего, вот что было, что будет лучше, почему я потеряла паспорт. Я думаю, что у меня там должен был намечаться полет один, я думаю, что если я туда не полечу, то я выживу, самолет не разбился бы, к примеру. Вот у меня такая мысль. Или, например, я пойду в посольство и познакомлюсь, и у меня купят 10 картин, там буду стоять в очереди с кем-то. То есть я вот просто сейчас гадаю, к чему это было все, но я четко знаю, что к чему-то хорошему. То есть все в дело, Но это все видишь, да. это очень классно, что ты перешла от стрессовой ситуации, ты сразу перешла на позитивное восприятие, как раз, видимо, потому что ты выстраиваешь в себе вот это вот восприятие мира с точки зрения любопытства, что, к чему это приведет. И Ну, как тоже раз-таки в твой твоих... опыт, потому что Да, все, что плохое было, всегда стало хорошим. ну вот, ну то есть как бы ты в себе это выстроила, и ты теперь знаешь, что что-то произойдет, что тебе Ну, понадобится. Ну вот, представь себе, у тебя вот есть твоя тарелочка твоих эмоций, да, и у тебя заходят. Только с медитацией эти эмоции выходят. То есть все эти мысли, которые тебе приходят во время медитации, это все хорошо, а ты не должен сидеть безмысленно, это невозможно. Эти мысли выходят, и у тебя тарелочка опускается, и есть место новым эмоциям. Почему? Какие эмоции у тебя в тарелочке сейчас находятся, из этой призмы ты реагируешь на жизнь. То есть если у тебя ну и опять же, все наши мысли, они как бы манифестируются в протеин в нашем мозгу. То есть, если ты сейчас все это там, все негативно говоришь, да, все эти слова негативно говоришь, то ты так и думать будешь, и дальше ты будешь так реагировать. И так тебе будет и происходить все на самом деле. Вот, поэтому медитация, вот когда мне говорят, что типа я не могу сидеть спокойно, ну, я тоже не могу, но это работа. Вот это к тому, что это тяжело. Это к тому, что если не тяжело, то не работает. Медитация это реально тяжело, серьезно. Встать, 20 минут, сидеть, концентрироваться. Во-первых, создай себе все эти условия, чтобы у тебя было это время на эту медитацию. Встань раньше, то все, то все. А потом сиди и вот это вот живи, эту 20 минут, этих сам с собой, это очень тяжело. И каждый день совершенно по-разному. Я бывает засыпаю, бывает мне классно, бывает я сижу, у меня вот так вот прямо, я не могу дышать, все что угодно. Ну вот так. Но я просто для себя лично через 5 лет медитации заметила такой эффект. То есть у меня не было такого никогда, что типа, о, раз, и я там, все, мне классно. Вообще нет, я просто делала это, потому что делала. Вот, безэмоционально. И теперь вдруг я поняла, что, ага, у меня есть эффект с этого. у нас с тобой очень насыщенная беседа. Как раз ты коснулась достаточно интересной темы, и ею мы, наверное, и закончим. Вот ты увидела результат от медитации, а какие результаты, вот вообще, насколько ты видишь или насколько ты ощущаешь, и насколько ты ставишь себе цель в результате, результате всех тех действий, которые ты делаешь. Видишь ли ты вообще вот за все время, что ты этим занимаешься, э, конкретный вот результат изменения себя, пространства и своей жизни? Да. Ну, во-первых, когда-то я прочитала книгу «Секрет», и я поняла, что я в детстве мечтала всегда о вещах и визуализировала, я их получала. Я не думала, как, но я просто визуализировала, что они у меня есть. Да, и вот с этого момента, и вот только с этого момента я начала свое развитие тогда, и я поверила, что все работает, да, все наши мысли работают. И, в принципе, у меня сейчас та жизнь, короче, полное улучшение качества жизни. То есть это, скажем так, это все произошло с моей качества отношений только
саморабота над собой и так далее, потому что те отношения, как и раньше были, когда я начала потом развиваться, я прорабатывала моменты и просто совершенно как день и ночь, вот сейчас все. Улучшение качества жизни, финансовое, себя найти в отношениях, в друзьях, все что угодно, то есть точно из-за этого. Ну и есть один аспект, который я не могу здесь рассказать, но одна такая, скажем, личностная проблема, которая была, там, например, 25 лет со мной, вот в один день взяла и исчезла. Вот, Маш, спасибо тебе огромное. Ой, я надеюсь, тебе понравилась сегодняшняя беседа. Нравилось. Да, было очень... До скорых встреч и хорошего дня. Пока. Пока-пока.